Медуза. С вами Эдгар. Со мной сегодня Эли. Друзья, привет! Я сейчас буду делать новое видео. Сегодня я построю проект мечей. Тут не открывается дверь, но вы нажимаете рычаг. Да, а потом откроется дверь. Тут в сундуках Есть. ничего нет. Да, О, вот. я вам сейчас покажу вход на вторую главу. Ну же. Это Макс. Да, Вот это я лифт Лифт. сделал. да, Как кататься? Да. да. Вот это называется Вот это лифт. называется мечей. Это вторая глава. Тут это вторая глава, правда. Да, И тут и вход на улицу. Да. Потом мы выиграем. да. Ну, кому понравился Это видео, ставьте лайки. Подписывайтесь на Геймс ТВ и Эдгар Геймс да. ТВ. И это И всем всем пока-пока. пока-пока.